Дорогие друзья, делюсь с вами долгожданной новостью, которую наша семья ожидала много лет. Представляю краткое изложение статьи, которая была опубликована на развороте ведущей газеты Швейцарии Tages Anzeiger. Виктор Храпунов на своей странице в социальной сети. Виктор Храпунов не отмывал сотни миллионов долларов. К такому выводу пришла прокуратура Швейцарии, которая сняла обвинения с бывшего акима Алматы. Фигурантом уголовного дела, расследование которого затянулось на 6 лет, был не только сам Храпунов, но и члены его большой семьи, в том числе известный олигарх, отмечает Reuters. По данным издания, постановление о прекращении уголовного дела было передано сторонам неделю назад. Его можно обжаловать до 25 ноября. Как пишет Reuters, прекращение уголовного дела может помешать Казахстану вернуть сотни миллионов долларов, якобы похищенных олигархом, имя которого издание не стало называть. Храпунов всегда отрицал обвинения в отмывании денег. Специализированный межрайонный суд по уголовным делам Алматы год назад завершил расследование в отношении экс-акима, приговорив его заочно к 17 годам за хищение и коррупцию. Тем не менее, решение Швейцарии может стать препятствием для возвращения Казахстану сотен миллионов долларов. Уголовное дело в отношении Храпунова было возбуждено в Казахстане 8 лет назад по фактам совершения коррупционных и экономических преступлений. В феврале 2012-го правоохранительные органы инициировали межгосударственный розыск фигуранта. Впрочем, всем известно, что Храпунов вместе с семьей проживает в Швейцарии. Также в международный розыск объявлен сын бывшего акима Алматы Ильяс Храпунов. Он супруг Мадины Аблязовой, старшей дочери беглого олигарха Мухтара Аблязова. Ильяс Храпунов подозревается в создании и руководстве организованной преступной группой, участии в преступном сообществе, также легализации денежных средств или иного имущества, приобретенного незаконным путем, напоминает международное информационное агентство «Кастак».